черт. Куда я попал? Так. Закрыто. Блин. Это что за штучка? Ладно, надо попробовать. О, да ладно, получилось. Так, что тут? Дверь на кодовом замке. Так, а там у нас какая-то черная дверь. Ай, блин, закрыто. Так, а тут полка. А там что-то может... О, блин. Сейчас сюда кто-то придет. Ладно, сделаю вид, что ничего не было. Что здесь произошло? Да, тут крыса пробежала и... Долбаные крысы. Всю ночь спать не дают. 5 лет уже. Вот, бля, тварь. Сколько может, а? 6-й год уснуть не могу. Так, в этой бумажке явно, наверное, что-то есть. Надо проверить. Так, 3087. Это явно пароль от этой двери. Сработало. Туалет. Понятно. Тут насос, что ли, или что? Ну, ладно, тут что-то не хватает. А там люк. Ну-ка. О, ключ. Неужто запасной от черной двери? Сейчас проверим. Подошел. Отлично. О, пирожок. Я давно не ел. Ням-ням-ням. Вкуснота. Так, а там... свобода. Блин. Вентиль, точняк. Там... там, наверное, этот хмырь сидит. Ладно. Так. Посмотрим, что из этого получится. Ай! Вот в лицо дало. Черт, он сейчас придет. Надо закрыть двери. Быстро, быстро. Обратно. А что если его закрыть? Ё-моё, там что, сломалось что ли что-то, а? Вот, блин, ёшки-матрёшки. Спать не дают, твари. Чтоб их, блин. Оставайся там. Вот. Быстро, быстро. А что у него тут? Кровать. Сейф. Открытый даже с ключом. Надо бежать. Блин, он вырвался. Быстро, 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 быстро. Иду за тобой. Стоять!